Здравствуйте, в данный момент изготавливается что-то вроде втулки. Тоже модель станка 1К62. Тоже производится вручную сперва. Зацеп есть под заднюю бабку. Вот здесь цепляется. И можно подачу ставить механическую. Диаметр свела 50. Под кулачки видно. Подложены алюминиевые пластины, чтобы не было вмятин на деталях. Так как широковатость не позволяет, поверхность не позволяет по чертежу, не позволяет там вмятин никаких, еще чего, сверху детали. По наружному диаметру. Вот подается эмульсия, кран, есть стружка. А этот зацеп воспроизводится смещением салазок, поперечных салазок вперед. Верхний зацеп идет, смещается верхний салазки вперед. Потом подвигается к бабке, либо бабка подвигается и заводится обратно. Так, отверстие сквозное будет. Скажем, такая грубая обработка мышцы происходит.